Надвигаются тучи, асфальту конец, но в футболке и в шортах какой-то храбрец, повелитель грозы. У него нету бубна, и он не шаман, но сильнее быка и быстрее, чем лань, быстрее в разы. Под его руководством отряд молодцов заглянет непогоде и поле в лицо. Холод, холод, снег и дуба. Делим на всех на привале сухой казинак. Ветер в морду режет плечи рюкзак. Ноги побиты водою, наполнен башмак. Холод, холод, снег и дубак. На перевале вместе подняли мы флаг. Пульс учащенный, медленный поступью шаг. Вверх по тропе поднимается группа бродяг. Солнце на небе светит, погода ясна, но свирепствует ветер, весна не весна. Мы надели, что есть. Без тропы по ущелью идем по камням, связаны одной целью поспать и ням-ням. Сейчас бы в ванну залезть, но, возможно, пройдет пара лет, и тогда мы оставим дела и вернемся сюда. Город, город будет нас ждать. Будем домой мы звонить, смски писать. Горы, горы идем покорять, чтобы потом это детям своим передать. Скоро, скоро главный подъем. Нас ожидает сыпуха и ветер с дождем. Вспомни, тебя ждут и любят, вспомни свой дом. Все впереди, не зря мы на свете живем. Наверх спотыкаясь, словно ишак. Холод, холод, снег и дубак. На перевале вместе подняли мы флаг. Память о нас здесь остался, оторванный башмак.
ты не поверишь, но было все именно так. Переваль взял? Вот наша переваренная шоколадка. Видите? Шоколадка. Вот. И даже я. А по одной? По три. Как это штука, мана? Обалдеть. Супер. Что вы ей машете, а? Покажите нормально. У меня только что отобрали кашу. Вот. Кто это сделал? Вот это нехорошая девочка. Даша, зачем ты это сделала? Потому что Степан... Сам трое. Виноват Степан, да? Он меня виноват Степан, отобрали у меня. Поставил свою тарелку, я весил, раскладываю. Понятно.